Когда я был ребенком, я мечтал о том, кем я стану. Жить где-то далеко от адской кухни. Но потом я осознал, что мой город — это часть меня. Что он у меня в крови. И я сделаю все, чтобы он стал лучше. Добро и зло. Иногда различие между ними — это тонкая грань. Иногда это нечеткая грань. Иногда приходится быть вне закона. Мы разомкнем эти грани. Я знаю, каково иногда чувствовать, кто мы такие. Ты слеп, но ты видишь больше, чем другие. Я ощущаю вещи. Знаешь, как люди это называют? Дар. Я буду тебя тренировать. Используй этот дар. Есть много способов видеть. Город сильно изменился. Теперь он состоит только из темных граней. Я не дам тебя в обиду, Карен. Я должен быть человеком, в котором нуждается город. И что ты будешь делать? Что потребуется? Справедливость. Слепа. У нас с тобой много общего. Ты совсем не похож на меня. Зло в другом человеке не сделает тебя добрым. Я уважаю твои убеждения. Одинокий воин, думающий, что он способен вызвать перемены. Я всего лишь хочу сделать мой город лучше. Сорви голова! Может быть, у него есть железный костюм или волшебный молот? Это бы объяснило, почему он надрал так много задниц.